Гран Широкі, заджей. Треба спускатися на рівних колесах. Руки обережно, щоб дерево не зачепити. Рівняй, рівняй колеса. не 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 а... Там требовало левише, да, левише, левише. Трохи назад. Трохи назад, а потом что? А потом правее колесо. Направо. У меня дальше, по-моему, трохи дальше. Чуть-чуть дальше, Лёнь. Да, тут широко заходь. И в колю, в колю. Алиэ, дай дальше, дай дальше. Я тут, направо там <реклама> не прилезла. <реклама> ну, уже поехали через прилево, там никого не будет. Давай, направо дали. Дай Шеф вперед. Так, і саме головне, проходить він по геометрії чи ні. Правіше, правіше колеса. Правіше. Направо направо! Направо колеса. направо. Так. На короткій машині тут в один прийом можна їхати. І я проїхав, тут один прийом. Довга машина. Ну Гарно, що він е, пройшов по геометрії на тому бугрі, бо влад сидів там на 31-32 колесах на гранті роки. Е, в цієї тріпадори 35 -ті. отравленный Він пройшов. Блокувань немає. Зараз Сейчас вийде. Тікай. А то велика машина. Алло, тут як лучше? Ну, пробуй, як кермо Л, л... Ложиться так і є. Тут іноді треба прислуховуватись до машини. Куди вона сама рулить. Пробувати їхати. А потім... А а я ж кажу, не поспішати. Немає немає нічого такого. Вот диагоналка на приклад. Так, да, тут 10 сантиметрів вліво вправо, і вона вже їде. Ну, зараз подивимося, то пружина, напевно. без кипиша истерики. <laughs> И все вышло. Она его вот там чудово проехала, потому что короткая. попер. А, одного поплюс. <прос> О, слышишь, это звук такой? Вот это когда оно начинает выходить сейчас. Это еще не выходит. Это еще не выходит. <проса> да, да. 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 Измени поведение, да. Потому что колеса же ровные. Оно же не влияет на руль, да? Это штука не влияет еще никак. Нету блокировки, и за получается колеса не, вы, не вытаскивают те, которые крутятся. Тебя колеса больше. Он тут ближе садится. Его надо больше усилия, а то что а он скользит. Давай, еще разок. Не выйдешь, надо доставать тебя. Сдай еще назад. Сдай еще назад. Димон, еще назад сдай. О, достаточно. Будешь еще пробовать? Немон, слышишь? Попробуй чуть-чуть правее взять. Чуть-чуть правее. Чуть-чуть правее колеса поставь. Нимон, чуешь? Попробуй чуть-чуть правее еще колеса, чтобы... Да, ничего не случилось. Это уже... Так. Да все, Димон, не рви, давай доставать тебя. У тебя есть лебедка, да? да. Сейчас проверим, Сейчас проверим Димон, все, не рви, не рви. Если ты хочешь пробовать выехать, тебе надо взять чуть правее. Вот ты идешь по колее, чуть-чуть правее. О, вот так, да, вот так. Эй, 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 -э -э, только не так сильно. Влево, влево руль вперед. Стоп. Теперь так, до упора вправо, до упора вправо руль, до упора. Еще, еще вправо. Все отлично. Ну так бы и стоял тут, не? А, а нет, ты что? А рейтинг, рейтинг. она тогда не будет цеплять. Нет. Я... Ну понял, было хорошо, но скинула. Попробуй еще раз. Было хорошо, но еще раз. Видел, передок уже залетел. Видел, передок залетел уже. Давай еще раз так. Понял, максимально держишь вправо, а потом влево наверху. Ладно, не хватает, Димон, не хватает, блин. Скользко, скользко. Левее, левее! Ой. Хуяк! Что там было? А, там пень. А все, все. Все, давай, подъезжай тут, останавливайся, сейчас тебя будут доставать, пацаны. Димон, вот тут тормози, вот тут. Ага. Подъезжай, будешь доставать, давай проверим лебедку. А, давай, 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 давай. Встань в клею. Так без разницы. А, вот это называется? А Защитная стропа, стропа, да. Это чтобы деревья не в что-то. Ну, ну смотри, не эти, только для этого. Когда ты вот так трос по кругу возьмешь, ага. он просто может э, а, крюк вот так вот раз Ру... вырвать и все. Кару-то такое. Красиво, да, да. Ну и не только а из-за это этого. Крюк, крюк под углом, ага. понял, стоит. Вот Особенно вот. полимер. Ну давай! Так, еще раз. Стропа? стропа. Да, строизощит. Корзащитная стропа, да. О, он это у этого, байк. у XBulla. Ну, не то, что там байк. я что-то. Да, кору на дереве. Не, не то, что там что-то рекламирую, но у Xbuла очень дешевая, нехорошая. У меня все, ну, Xbuolски. Просто нет смысла, ну, можно брать типа эти, понял, вот это вот кладь, есть брендовые АРБ. АРБ, да, понял. Она за счет бренда стоит там тысяч пять сразу. Но там тот же самый материал. По сути. Смотри, если я купил набор Xbullский за пять тысяч, а там. Сюда? Там две вот таких карагрыз, ну, динамическая стропа, карагрыз. Ты едешь, че не? Три шакла вот таких вот, блок, тросогаситель. Потому что это хуйня падать будет. Только держишь, видишь, так, чтобы пальцы не, не придавило. Да, да, да. Да давай лебедку собирай! Забирай! Был бы я сантиметров на 30 выше, я бы Лебедку забирай! Да, чтобы, чтобы не держать пальцы. Забирай! Вписался. <реш> Это было близко. <реш> а, кстати, он может там проехать? Он может, да. А, Колесо так, давай, Димон, вот сюда, вот так, сейчас по кругу, и он тоже проедет. Э, по правее, пока, пока еще машину не глушу, правее проедет. Куда? А, сюда? Да. Ну, там скучно, там все замерзло. Ну, Давай вот сюда поедем. Сейчас посмотрим, как он по геометрии проходит длинная машина. Просто покатуху ты помнишь? Что именно? То, что мы учились ездить по колее. Можешь дверь хлопнуть? Так. По колее, да, помню. Ну что, помогло? По геометрии. Так що помогло, так? Да? Я в колес. Так, Димон не проїхав. Провалився під льот. Під кригу. Зараз грань широкий. 35 колеса, трипадори. Ну, травився не дуже. Півторашка в колесах. Вот нас таке, коли це. Не травлений. Діагоналка. давай назад, и Назад. Сидите, сидите. Давай Руль, в руль вправо. Давай вправо, не так вправо. А диагоналка еще. Ну травиться тысяча треба гарно. Он короче не хочет. не крутится? едет, да? хорошо. Вперед там, лед, да. Попробуй вперед. Да, руль как есть. Да, и лед, и три колеса буксуют. Что-то рванет, трос у нас полетит. Да, текаем мы, текаем Трос стальный, там зачепили. Дуже далеко, текаем мы. Текает, трос а, вот так. Вот так, да. так. Ну да, треба. Если кевлар, то потребно и этот. И губы заменить. А чем на кевларе клюв лучше, чем ролики? Ну, потому что там надо, чтобы алюминиевый был или алюми... Алюми... алюминиевые ролики, то есть или авиационный алюминий, или бронза, или медь. Какой-то а, какой мягкий металл должен быть. А по стали оно погано будет. Ребятка, заебись, трос по там такая петля. нормально Тростка заебись. Трос помно, потому что он там петлю сделал уже. Трос новые купишки. Просто споводный ход, надо чтобы он сам подкатился и замотался. Недралку включай. Головне рівно колесо тримає. Давай на спуск ревно колеса. Еще раз пробую что-нибудь. На спуск на нейтралке или на задней? на задней? На задней, передаче. Да, да, да. <звук> <звук> да, это на диагоналке, да. Трохи більше динаміки. больше динамики. И кермом дуже обережно, так не крути. Чуваки, чуть газу, чуть-чуть. Особенно на переломе чуть газу.